как живые изваяния, в искрах лунного сияния чуть трепещут очертания сосен, елей и берез. Вещий лес спокойно дремлет, яркий блеск луны приемлет, и роптанию ветра внемлет, весь исполнен тайных грез. Слыша тихий стон метели, шепчут сосны, шепчут ели, в мягкой бархатной постели им отрадно почивать, ни о чем не вспоминая, ничего не проклиная, ветви стройные склоняя, звуком полночи внимать. Чьи-то вздохи, чье-то пенье, чье-то скорбное моленье, и тоска, и упоение, точно искрится звезда, точно светлый дождь струится, и деревьям что-то мнится, то, что людям не приснится никому и никогда. Это мчатся духи ночи, это искрятся их очи. В час глубокой полуночи мчатся духи через лес. Что их мучит, что тревожит, что, как червь, их тайно гложет, отчего их рой не может петь отрадный гимн небес. Все сильнее звучит их пенье, все слышнее в нем томленье, неустанного стремления, неизменная печаль. Точно их томит тревога, жажда веры, жажда Бога. Точно мук у них так много, точно им чего-то жаль. А луна все льет сияние, и без муки, без страдания, чуть трепещут очертания вещих сказочных стволов. Все они так сладко дремлют, безучастно стоном внемлют, и с спокойствием приемлют чаты ясных, светлых снов.